ребята, наконец-то зима. Все так хотели зиму, снег, а снега нет. Сейчас мы двигаемся, тачка, вот, и поедем в мастерскую. Надо заехать купить направляющий субарик. Вчера мы извлекли одно седло из этой головки, оно было просажено. Немножко чуть-чуть проточили, конечно, но это несущественно. То есть все окей. Отлично. Главное теперь это все отметить. До какого плана все будет утапливаться. Так, полная длина 50 миллиметров. 30 миллиметров утапливаем. Тепленько еще. Так, установили мы новое седло выпускного клапана. Вот так оно выглядит. Вот так все новенькое. Сразу же на этой головке, которую мы сейчас сделали. Это вот нормально, здесь только протереть клапана. Хорошо все сидит. Вот на это я поменял сейчас седло на новое. И вот надо его тоже будет шарошками пройтись. Но перед этим сейчас я буду устанавливать такие вот направляющие. Установим направляющие. Сейчас нагреем головку и будем их запрессовывать туда. Угу. Так вот все это изнутри выглядит. Поехали. Устанавливаем сейчас направляющие такого плана. Потом мы направляющие развернем и будем шарошить. Такой вот видок. Сейчас вот таким образом разогреем все. Сначала эту сторону и эту. Нагреем мы равномерно, а уже будем потом смотреть. Наши направляющие сейчас лежат в морозилке. Сейчас это все нагреем и будем запрессовывать. Так сказать, со всех сторон. Рассыпалась на той головке прокладка. Прокатила. Ну, короче, ребята, одну головку я полностью поставил. Новые направляющие до сегодня. Седло надо будет с шарошками пройтись. Эти классно сели.